Вот вы понимаете этот звук, слышите? Качели, блин, израильская. В Израиле такие точно во дворе у моей тети там, когда я жил. Но скрип из моего детства. Я заглавливаю видосы. И, конечно, уже клонит сон. Надеюсь, что удастся поспать. Это у меня номер в гостинице Вирджиния. У них тут новый корпус. В старом все занято. Эх, в общем, я уже чуть-чуть поиграл на скрипке под глушилку. Видите, я как ставлю? Такая стальная глушилка, она тяжелая. Ты ставишь на подставку, и звук становится тихий. Вот. Видите, такой прям как комарик. Вот так.